колени преклонив пред матушкой землею, я боголик узрел в дыхании света, как книгу жизни сердце я открою, чтобы согреть любовью всю планету. Все просто, любишь ты, и ты любим всем миром. Закрыто сердце, он тебя не слышит. Коль сердце зазвучит, как пламенная лира, золотыми буквами он имя твое впишет. Кто все отдал, получит втрое. Так растворись в других, прими их боль, как радость, награду за служение. И Богородица святая, Матерь Божья, святым своим укроет покрывалом всех тех, кто, стоя на земле, молился небу. Предстанем же в молитве покаянной пред Матушкой, перед Отцом Небесным, и воспарит душа, где ей не будет тесно, где свет и радость празднует всегда. Ведь лишь за этим мы пришли сюда. Тех, кто слаб, лишь тот, кто совестью отвержен, своей бессовестности раб. И я в борьбе с своей судьбою ищу, что Богом мне дано, чтоб примирить себя с собою, чтобы принять, что суждено. И вот опять царица немота своей рукой закрыла мне уста. Теперь не говорить, не петь не смей, побудь со мной, побудь в душе своей. О, как грубы в безмолвии слова, я без нее понять бы смог едва, понять, как серая пустая болтовня высасывает силы у меня, понять, как серая пустая болтовня высасывает силы у меня. И пропастью в душе копилась фальшь, как долго так могло тянуться дальше. Бояться стал я беспощадной немоты, но каждый раз меня ловила ты. И вот теперь, когда один опять, ты смотришь мне в глаза, моя царица, с тобою молча буду я страдать. Мне от тебя ничем не откупиться, с тобою молча буду я страдать, мне от тебя ничем не откупиться. Остановлюсь, закрою веки глаз, и ты у сердца свой начнешь рассказ. То сладостно, то больно, то плачу, то смеюсь, не проклиная злобно, а лишь скорбя молюсь. Бессонница в объятиях своих мой разум держит, не дает забыться. С неодиночества, как старый верный друг, и мне не надо слез моих стыдиться, ведь я один, лишь темнота вокруг. В руке опять застыла сигарета и тает, как надежда, уголек. Любимая моя, родная, где ты, мой друг единственный, по-прежнему далек? Один в ночи протягиваю руки, лишь Бог в душе моей неутомим, со мной делит радости и муки, и я делюсь всем этим только с Ним. Как часто я на шаг от края жизни перед невидимой вдруг замирал стеной, хранил меня в судьбе моей капризной. Он и сейчас по-прежнему со мной. Спасибо. Усталый путник, Бог с тобой, идешь дорогой непростой, и сердце выжег ты дотла,
Ты столько видел в мире зла, но взгляд твой свет, как облака, и чист, как горная река. Ведь ты любил, ты все любил, что Бог тебе в пути дарил. Душа стремится к небесам, а сердце рвется пополам. Как много света и тепла любовь на землю принесла. Душа стремится к небесам, а сердце рвется пополам. Как много света и тепла любовь на землю принесла. И одиночество порой ложится тяжкою горой на плечи сильные твои. Ты пел и плакал от любви. Усталый путник и милый друг, как много видел ты разлук, как много ты в пути страдал, но ты, закрыв глаза, летал. Душа стремится к небесам, а сердце рвется пополам. Как много света и тепла любовь на землю принесла. Душа стремится к небесам, а сердце рвется пополам. Как много света и тепла любовь на землю принесла. Усталый путник, Бог с тобой. Идешь дорогой непростой, и сердце выжег ты дотла. Ты столько видел в мире зла, но взгляд твой свет, как облака, и чист, как горная река. Ведь ты любил, ты все любил, что Бог тебе в пути дарил. Спасибо. Я слышу радость, вижу боль, я слышу счастье, вижу разочарование. Мне сердцем быть твоим позволь, и на земле небесным состоянием весь мир сошел с ума. И по цепи безумство отправляет в бесконечность, но нежность, что идет мне от ума, рождает радость, что рождает вечность. Весь мир сошел с ума, и по цепи безумство отправляет в бесконечность. Но нежность, что идет мне от ума, рождает радость, что рождает вечность. И как цветку положен срок цвести и увидать, когда настанет время. Приходим мы, рожденные в любви, уходим, унося печали бремя. О, как понять и как соединить, что чувствуешь в любви и то, что видишь. И как без сожаления простить того, кого в себе так ненавидишь. О, как понять и как соединить, что чувствуешь в любви и то, что видишь. И как без сожаления простить того, кого в себе так ненавидишь. Я слышу радость, вижу боль, я слышу счастье, вижу разочарование. Мне сердцем быть твоим позволь, и на земле небесным состоянием весь мир сошел с ума. И по цепи безумство отправляет в бесконечность, но нежность, что идет мне от ума, рождает радость, что рождает вечность. Весь мир сошел с ума, и по цепи безумство отправляет в бесконечность. Но нежность, что идет мне от ума, рождает радость, что рождает вечность. Спасибо. Не устали еще, нет? Мы еще до половины не добрались. Смотрите у меня. Я думаю, что пришел, так уж, пожалуйста, уж вытерпите это все. Я
роль свою не доиграл и заложил в ломбарде сердце. А внезапно приоткрылась дверца, там Моцарт «Реквием» играл. Я слушал, как завороженный. Войти мне не хватало сил. За ним из рухнувших могил весь мир вставал опустошенный, а он играл, не замечая вокруг скопившихся теней. Он жил лишь музыкой своей, от клавиш рук не отрывая. Как белоснежный конь-рояль послушно изливал все звуки, и плавно поднимались руки, храня бездонную печаль. Хотел я плакать, но не мог. Как жалко мне вдруг стало сердце. Передо мной закрылась дверца, и на ломбард повис замок. Безумен тот, кто думает о жизни, как о склепе, чтоб жизнь прожить спокойно, не спеша, что дело только в сне, в воде и хлебе, и что бесплодно, как песок, душа. Эта песня была написана в застенках, в одиночной камере города Южно-Сахалинска, где я жил целых 2 недели. Именно жил, меня не посадили, меня приютили. Когда я приехал на Сахалин заниматься бизнесом и коммерцией, которой мне категорически запрещено заниматься, меня отправили туда покупать машины, купили билет, значит, дали довольно много денег, как бы по тем-то временам, рублей 500, наверное. А откат с этой сделки мне должен быть 20 тысяч долларов. 20 штук. Я сел в самолет, Ил-86, 320 человек на борту. Я как представил, сейчас я приеду, куплю машины, привезу их в Москву, получу свои 20 штук. Жене куплю машину. Куплю себе дом, квартиру, дачу, машину. И думаю, ну что я один сижу и радуюсь за себя? Гуляй, рванина. Я говорю, шампанского всем. Короче, когда я приземлился в городе Южно-Сахалинске, у меня в кармане было 39 рублей. Ровно 39 рублей мне хватило, чтобы на автобусе доехать до Южно-Сахалинска. Потому что я приехал в аэропорт, меня никто не встречает. Сделка там на огромные деньги, а никого нет. Я звоню по тем телефонам, которые у меня были. А никого по этим телефонам нет. Я думаю, ну, может быть, там что-то произошло. Последние деньги свои оставил на автобус. Приезжаю, звоню, нету. По адресам смотрю, нету. Кто занимается бизнесом, знает такое прекрасное слово. Кидалово. Они думали, что либо я привезу наличные деньги, либо им перечислят это на счет, они быстро обналичат и исчезнут. А хозяин, который меня отправил, был очень неглупый дяденька. Он взял и отправил деньги, называется отзывной кредитив. То есть деньги пришли, но они с ними ничего сделать не могут, пока я товар не привезу в Москву. Они, когда увидели, что такие деньги упали, они быстренько... И вот остров Сахалин, ваш покорный слуга с гитарой, 0 рублей, 0 копеек, и никого вообще. И это остров, оттуда пешком не уйдешь. Я ночевал на вокзале, естественно, и тут же подошел ко мне товарищ, сержант Петренко. А меня же не заметить трудно, я же растянулся не на одно кресло-то, по росту. Он говорит, так, товарищ, что вы тут делаете? Я говорю, что я? Я тут бомжую, что я тут делаю? Он меня так раз за руки, я говорю, осторожно, я столичный бомж, не местный, не надо этого всего. Когда я ему рассказал все, что со мной произошло, он так хохотал и очень радостную вещь мне сказал. Я, говорит, тупой, но ты вообще... От милиционера такое услышать. И вот выделили мне одноместный номер у себя. Единственная моя привилегия от заключенных была в том, что я мог спать на полу, потому что на нарах я не помещался, там коленки у меня в потолок упирались.
И вот две недели, я их ночами там... Они мне гречечку с огурчиком, рюмочку водочки. Но помимо ужина хочется еще завтракать и обедать, господа. Я, значит, мне выделили стояночку такую охраняемую на вокзале. И я там. Подайте Христа ради, я здесь стою один. Значит, много мне там, ну, по-разному давали. Ну, по крайней мере, на обед и сигареты хватало. Вот. И однажды подошли ко мне ребята, тоже такие бритоголовенькие такие. А ты тут от кого поешь, собственно? Я говорю, а как, в чем дело? Тут же милиция подбегает. Так, в чем дело? Он говорит, уё, у него госкрыша. И тогда я понял, госкрыша – самая крутая крыша в мире. Ну, у меня круче. У меня гораздо круче. И вот там я написал эту песню. Я ее очень люблю. Причем написал тоже так интересно. Ко мне подошел тот же самый сержант Петренко и сказал, слушай, говорит, ты уже нам столько спел, столько всего рассказал и ничего не написал. Мы тебя что, не вдохновляем, что ли? Я так, ну как, просто говорил, вдохновляйте, сказал я, вдохновляйте. Но оказался честен, написал песню. Поэтому представьте себе, камера одноместная, луна в клеточку и, значит, ваш покорный слуга посередине этой камеры. А я ее так и писал, глядя на луну, в общем. В безрассудстве, в беспутстве, в беспамятстве, в лабиринтах блуждают души. Что мне делать с моей безымянностью? Как мне петь и о чем подскажи? Все, что белое, черное мне кажется, все, что черное, стало красно. Настоящее с прошлым не вяжется, и где раньше был свет, там темно. Я в безумстве искал оправдания, а безумство мне прямо в ответ. Ты дойди, брат, сперва до отчаяния, у него и получишь совет. Но какой там совет у отчаяния, только вопли да слезы рекой. Там я точно свихнусь под чечаяния или уйду безвозвратно в запой. Может, просто найти себе кумушку и забыться у ней на груди, чтобы не думалась горькая думушка, жить зачем и что там впереди, чтобы сердце не ныло в три голоса, так что больно порою вздохнуть, чтобы только чуть жгло ниже пояса, ну а после спокойно заснуть. Но, увы, как себя не обманывай, как себя не тащи на покой, себе душу не выкроишь заново и взамен не попросишь другой. В безрассудстве, в беспутстве, в беспамятстве разобьюсь, как о скалы волна. От меня и моей безымянности лишь останется пена одна. Спасибо. Это была, эта песня была написана для кинофильма «Боевая единица», который снимался на Ленфильме. Там я сыграл главную роль, и режиссер, узнав про то, что я пишу песни, попросил написать что-нибудь для титров. Очень тяжелый сценарий, картину в России сразу запретили, фильм о войне. Человек попытался показать правду, но она опять не прошла. Но эта песня, по крайней мере, на титрах все равно звучала, пускай хотя бы эту картину показали в Италии, в Испании, хотя бы там как бы она прошла все-таки. Вот. Ну, эта тема для меня очень серьезная, потому что я очень сильно с этим связан через своего деда. О деде я потом расскажу и спою песенку. Вот такая песня, называется «Подару дороженьке». Thank you.
черники, сапоги. На глазах слезиночки, на глазах слезиночки, губы до крови. А в небе солнце, солнышко, а в небе солнце, солнышко, под ручьем. В поле небылиночки, а в поле небылиночки все огнем. На горбе, на горбушке, на горбе, на горбушке пулемет. За высотушку взвод идет. А в пыли пылинушки, а в пыли пылинушки не закрыть глаза. Спят друзья родимые, лица в небеса. Что же ты, судьбинушка, что же ты, судьбинушка, где ж твоя звезда? Вся дали-долинушка, вся дали-долинушка в мертвецах. Где ж ты, Боже-боженька? Ах, где ж ты, Боже-боженька, ночевал? А что ж ты, Боже-боженька, ну что ж ты, Боже-боженька, промолчал? Я ж в атаке, Господи, я ж в атаке, Господи, так молил. А насмотрелся досыти, чтоб меня ты, Господи, не щадил. Подородороженьке, ах, подородороженьке, сапоги. На глазах слезиночки, на глазах слезиночки, а губы до крови. А в небе солнце, солнышко, под ручьем. В поле небылиночки, в поле небылиночки, все огнем. Да, там довольно такой, поняли, да, попись, довольно сложный был такой сценарий, и, в общем, показывали, как готовили это убойное мясо, конкретно отдавая конкретные приказы. Поэтому, естественно, эта картина здесь не пошла. Как же выжили и как будем жить дальше? Только благодаря тому, о чем я сейчас прочитаю стихотворение. Только благодаря. Других шансов нет. Любой другой способ вызывает ответную реакцию. Любое давление вызовет ответное давление. И только любовь прозрачна и не способна ни на какую агрессию. И при этом способна изменить все. О чудо из чудес, любовь земная, жизнью, как играешь ты легко, живешь тысячелетия, не свергая и не боишься ничего. Ни смерть тебя не сломит, ни разлука, ни одурманит ложь и не зальет вино. Ты в одиночестве протягиваешь руку, тебе на свете все. Не все равно, ты нежная, как теплый ветер летний, ты сильная, как волн могучих вал. Несчастен, кто в пути тебя не встретил, и счастлив, кто в пути тебя узнал. Из слабого ты делаешь героя, и боль, и страх берешь ты на себя, ведь погибали за тебя всегда лишь стоя и на коленях отрекались от тебя. Любовь не может быть ни глупой, ни несчастной. Уйти она не может навсегда. С ней даже смерть покажется прекрасной. А без нее бессмысленны года. О, как тебя понять и чем измерить? Тебя ничем, ничем не заменить. Возможно, может быть, в тебя не верить, но невозможно без тебя прожить. Как трудно б мне было мне ношу ту нести, я руки на груди скрестив, молю, прошу, Господь,
дай мне произнести простых три слова. Я тебя люблю. Это молитва, просто молитва. Я воду вешнюю в ладони зачерпну, чтоб чистотой ее святой напиться, и помолюсь, чтоб каждую весну шел ледоход и звонко пели птицы. Я помолюсь, чтоб каждую весну шел ледоход и звонко пели птицы. И я помолюсь за наших матерей, чтоб мы их никогда не забывали. Я помолюсь, чтоб слабый стал сильней, и чтоб до срока мы не умирали. Я помолюсь, чтоб слабый стал сильней, и чтоб до срока мы не умирали, чтобы на землю падал чистый снег, и чтобы не болели наши дети, чтоб человеком наконец стал человек, и чтобы пели птицы на рассвете, чтоб человеком наконец стал человек, и чтобы пели птицы на рассвете. Я помолюсь, чтобы верили в себя и Бога понимали с полуслова, что можно делать, ну а что нельзя, и чтоб судьба к нам не была сурова, что можно делать, ну а что нельзя, и чтоб судьба к нам не была сурова, чтоб были счастливы везде и старый млад, и чтоб за кровь мы не платили кровью, чтобы в душе всегда цвел райский сад, и все сердца наполнились любовью, чтобы в душе всегда цвел райский сад, и все сердца наполнились любовью. Эти стихотворения совсем недавно, несмотря на то, что мы с Людочкой живем уже 11 лет, я продолжаю писать ей стихи. Людочка – это моя жена. Как разбогатею, от дома до автобусной остановки бюстики ей поставлю вот так вот по дорожке. Надо быть очень мужественной женщиной, чтобы жить с таким человеком, как я. Исправить меня невозможно, сбить с толку тоже. Она все прекрасно понимает. Стадионы мы не собираем, как вы видите. Поэтому ни разу не попрекнула меня ничем. Ни разу. Любит. Я говорю, ты что, сдурела, что ли? Чего ты все это терпишь? А до меня у нее был человек... Он русский, но он двойное гражданство имеет, живет в Канаде. У него два своих завода. Мерседесы, кадиллаки и все тому подобное. И она жила у него в особняке в Москве на Рублевке. Представляете, как я испортил ей жизнь? Так бы жила бы сейчас в Канаде себе припеваючи. А так живет в съемной квартире. Она говорит, замолчи, говорит, глупый, я счастлива. Что ты какая-то... Не поймешь. Жене. Я у дверей войти не смею. Я знаю, что за нею ты. Как описать тебе сумею свою любовь, свои мечты? Как передать, что чувствую, что вижу? Как передать стремление и суть? И что тебя я этим не обижу, когда сумеешь в сердце заглянуть. Ты далеко, но нет. Ты здесь, за дверью, ты вне меня, и ты во мне живешь. Так почему же я войти не смею, вдруг не дождешься?
Вдруг сейчас уйдешь, как часто на пороге счастья медлю, как часто я не в силах превозмочь неверие, что это ты за дверью, что ты надеешься, что веришь, любишь, ждешь. Я так тебя люблю и жажду так свидания, что сердце дикой птицы рвется ввысь, но видит Бог, нам нужно ожидание. Лишь умоляю, милая, дождись. Песня тоже ей. Когда ты приедешь, я уже соскучилась. Сегодня звонил. Я думаю, Господи, что же я такое сделал, что мне так, такой подарок в этой жизни дали. Искренне молюсь, чтобы каждый из вас обрел свою вторую половинку и был счастлив. Ждать я тебя никогда не устану. В Бога поверив, молиться я стану. Лишь за тебя, лишь за тебя. Мне без тебя в жизни нету удачи. Ты мне поверь, не могу я иначе. Жить без тебя, без единственных в мире рук, что дарили мне в холод тепло, без единственных в мире глаз, что смотрели меня любя, без единственных в мире губ, говоривших плохое прошло. Без тебя не могу, без тебя, без тебя не могу, без тебя, без тебя. Желание любить тебя никто не отнимет, ни время, ни трудности, ни суета. Любовь нас над этим с тобою поднимет, поможет держаться нам доброта. Вот только дождусь тебя, проще все станет, как трудно бывает быть одному. Любовь моя верить не перестанет до тех пор, пока я на свете живу. Без единственных в мире рук, что дарили мне в холод тепло, без единственных в мире глаз, что смотрели меня любя, без единственных в мире губ, говоривших плохое прошло. Без тебя не могу, без тебя, без тебя не могу, без тебя, без тебя не могу, без тебя. Вот видите, как все, Аня встала, что все, время у нас заканчивается. Полчасика, и все. Вот видите, что вы творите, то есть наоборот, я. А я еще, так, давайте тогда, давайте, тут есть вещи, которые я, которыми я могу пожертвовать, а есть, какими не могу. Придумаем, придумаем. Сейчас придумаем. Есть простая вещь. Смотрите вокруг себя внимательно. Все, кто вас окружает на сегодняшний день, это ваши учителя. Вот кто-то у вас хочет довести до белого коленя,
Вы ему: «Хос, учитель, сащ, спасибо, спасибо». Но не поддавайтесь. Если кто-то поет вам дифирамбы, вы ему тоже: «Хос, учитель, хос». Это на самом деле так. Все вторые половинки тоже рядом где-то крутятся. Тоже рядом где-то крутятся. Только надо уметь увидеть. Где-то, может быть, чем-то внутри себя. Мы же всегда сами: «Я». А она, как мы очень любим говорить: «Знаете что, вот пускай принимает меня таким, какой я есть». Но если она скажет, что пускай он меня принимает такой, какая я есть, это уже конфликт. Как это так? И душа почему? Женщина. Нет, увы, увы, нет. Смотрите, вглядывайтесь, ветер слушайте, со звездами говорите, и у вас все получится. Все получится. В данном случае хочу привести пример, не пример, а цитату одного человека, так сказать, который сказал: «Социализм, товарищи, не может победить в отдельно взятой стране». «Не может. Он должен победить во всем мире», сказал товарищ этот. В этом я с ним согласен. Один человек не может быть счастливым отдельно взятым. Истинно счастливым человек становится тогда, когда его окружают счастливые люди. Поверьте мне, я на себе это проверил. Я вообще ничего не говорю, что на себе не проверил. Я не имею права этого делать. Вот все, что я прожил, все, что я испытал, я отдаю вам. И дай Бог, если вы что-нибудь почувствуете на самом деле. Не услышите. Услышите это сюда, отсюда. А почувствуете. Вот это надолго. «Свет в окне». Это стихотворение написал в армии. Причем я его написал. Потом... было не так. Я лежал в палате. У меня... Я очень хорошо послужил. Я послужил по-человечески во внутренних войсках нашей Родины. 14 сотрясений мозга, клиническая смерть. Так, нормально. И вот в очередной раз, когда я проснулся в госпитале уже, значит, мне мои вот по палате говорят: «Олег, ты такое вчера написал стихотворение, прочти еще раз». Я говорю: «Кого я писал? Я только себя вспомнил». Я вот сейчас открываю тумбочку, действительно, лежит тетрадь, моей рукой написаны стихи. Вот такие стихи. «Свет в окне, отпечаток руки на стене, дверная ручка с изображением льва, ужасно болит голова. Завтрака еще нет, на кресло и стол падает тусклый свет, в комнате чем-то ужасно надушено, и заснуть не могу, душно. В забытии приходят мысли разные, как будто сижу я, а руки связаны. И вокруг творятся разные подлости, творятся открыто, без осторожности. Я хотел бы защитить, подняться, но не могу с собою справиться. И вот идет с мечом брат на брата. Я кричу одному из них: куда ты? Но поздно. В кровавом бою сцепились, и оба как подкошенные повалились. И вот отец избивает сына. Хочу я встать, но не хватает силы. Схватить бы за руку и не давать бить. Картина страшная, никогда не забыть. Я вижу, как грязью обливают гения. Кто только не рвется высказать свое мнение. Я знаю все. Сейчас скажу в его защиту. Только губы, увы, уже чьей-то рукою разбиты. Я вижу, как грязные лапы за любимой моею тянутся. Все в кровь изорву, но встану. И тогда вам со мной не справиться. Никого не прощу, не помилую. Лучше не трогайте мою милую». Вскочил я от бессилия помешанный. «Не смейте, не трогайте, бешеные». Я очнулся, глаза открыл. Я все помнил, ничего не забыл. Все тело от боли ныло, но я не просил о помощи. Не дай мне Бог наяву быть таким же беспомощным. По-разному, да, пишется. А это песня деду. Это песня деду.
за эту песенку в 88 году определенные товарищи меня пригласили к себе и сказали: вы пишете такие хорошие стихи, такие песни, а вот этого петь не надо, не надо этого петь. Вот я сказал, я подумаю. Вот. Это сейчас уже как бы все можно, а тогда было сложновато. Дед у меня был уникальный человек, он был коммунистом. В высшем понимании этого слова, я не знаю. Он был у меня замдиректора ЧТЗ, Челябинского тракторного завода, и когда говорили: Михалыч, у тебя на заводе воруют, он говорил: не смейте так говорить о людях. Он не мог представить себе, что можно чего-то чужое взять. Человек, который говорил, что он не верит в Бога, придя на рыбалку, разговаривал с червячком и долго убеждал его в том, что это необходимость, брат. Не в смысле, что я тебя хочу обидеть. Ну, дети же есть, покушать надо, чтобы детям. И когда он эту рыбу ловил, а он ловил всегда, даже если ни у кого не клевало, это было столько радости, он ее и целовал, и обымал, и облизывал, и благодарил эту рыбку за то, что она ему поймалась. А в Бога он не верил, понимаете? Нет. Это человек, который не давал лишний раз дерево там надломить или еще что-то сделать. Он говорит: Олег, зачем? Не надо. Ну вот же сухое есть, зачем ты это? Поэтому никогда не слушайте, что человек говорит. Смотрите, что он делает, и все встанет на свои места. Уникальный был человек, и я рад, что он раньше времени ушел. Так он физически покинул эту планету, а так бы ему разорвали душу, когда начался этот развал весь. Он очень искренне и свято в это верил. И я посвятил ему песню, и сегодня перед нашим концертом с вами встречей я подошел к вечному огню. Деда вспомнил, всех прочитал поименно, кто там висит в этой табличке. Потому что я знаю, что они здесь все рядом. Они ждут своего часа. Они ждут своего часа, когда своим духом и своей силой уже на тонком, там, я не знаю, плане, рванутся в бой. Но начать должны мы здесь. Начать мы здесь должны, иначе ничего не получится. И выбор каждый из вас должен сделать честный. Я не говорю правильный, правильный, неправильный, это другой момент. Честный. Честный. Живая вода, оживи ты меня, раны мои затяни, как спирт перед смертью сильнее огня, душу мою обожги. Упрямо живу, а может быть зря, в злости, в отчаянии жуть. Умру, не умру, но если совру, тогда уж меня не вернуть. Не вернусь. Один господин однажды сказал: я прав, а вы не правы. И тут же дубы разошлись на гробы, двухглавый орел пострадал. И тут же жлобы: за здорово живешь, посеяли в матушку Русь. Зеленые семечки и пьяная грусть. И правду нет Бога, есть вождь, вождь. И тот, кто правшей этих пел в лагерях, там кости свои схоронил. Жлобы ж заседали в секретарях, в палатах великих светил. Но я не о них, я о тех, кто ушел с верой, с надеждой, с улыбкой. Как завидую им, кто тогда не дошел, не столкнулся с конечной ошибкой. Ошибкой. Я деда недавно похоронил, он тоже прошел этот ад. За то, чтобы я в процветании жил, за тот всем обещанный сад, а я то в пылу, то в похмельном дыму, в России не стоящий грош. Живу, не живу, в аду, как в раю, что построила жирная вошь. Вошь не могу.
разрывается сердце в клочки. Никому и себе я не верю. Веры, совести, чести и жизни клочки, может быть, соберу, но не склею, не склею. Живая вода, оживи ты меня, раны мои затяни. Как спирт перед смертью сильнее огня, душу мою обожги. Упрямо живу, а может быть зря, в злости, в отчаянии жуть. Умру, не умру, но если совру, тогда уж меня не вернут. Это тоже своего рода молитва. Называется она «После 100 лет молчания». Был период, я очень долго ничего не писал. Это тягостное бремя, ничего не писать. А когда сердце что-то вдыхает и не выдыхает, это больно. Но был такой период. И вот закончился он вот такой молитвой. Осталось только плыть по течению. Ни сил, ни воли, ни смысла, ни вдохновения. Обыденные путы, суета и тупость разрывают душу. Сердце болит, хоть боли не слышу, но сделать шаг не струшу. Над бездною держат вера, друзья и надежда. Еще жива, не такая, как прежде, но хранит мою жизнь на грани от жизни, где уже умер. Боже, ты слышишь, внемля молитве, направь, успокой мою душу, здоровья дай телу, даже если не стою, милость твоя беспредельна. Дай толику света, дай нить, идя по которой я стану таким, что не больно мне будет смотреть в твои очи. Прошу тебя, Отче. Эта песня так и называется «Творцу». Творец небесный, Терры лучезарной, к тебе я сердцем отрываюсь от земли. Прости меня за зов такой печальный, прости за все, что сделать не смогли. Прости, Отец, за то, что сердцем слепы, за похотливый ум и нищету души, за то, что так в жестокости нелепы, за то, что не на солнце, а в глуши. Усталость изливается неверьем, обиды гроз не можем унести. Так запыхались, что не видим двери, и заигрались в выборе пути. Несемся так, что пыль столбом клубится, толкаемся и бьемся не в попад. А чтобы скрыть озлобленные лица, устраиваем праздный маскарад. Прости, Отец, за все твои творенья. Мы дети миллионы лет подряд. Когда-нибудь мы станем повзрослее и, может быть, узрим твой вечный взгляд. Был покаянный такой большой путь у меня по местам боевой славы наших солдат. И вот мы шли, я шел пешком от Ярославля до храма Христа Спасителя. Там 3 недели у меня это заняло. И вот куда не идешь, там братская могила, братская могила, братская могила, братская могила, братская. И вот написались такие стихи. Сначала стихи, потом уже песни.
Когда безумствует война, и гибель так неотвратима, ты тихо молишься одна, и в суете неуловима. Ты Богу молишься о нас, чтобы отвести лихую долю, и каждый миг, и каждый час ты делишься своей любовью. О, как глупы мы и слепы, как в попыхах законы пишем, мы топчем райские цветы, твоей мольбы святой не слышим. Прости, любимая, прости, что так в жестокости нелепы, что так запутаны пути к твоей молитве сердцем слепы. Но ты не ропщешь, ты все ждешь, слезу украдкой вытирая. Ты нас так любишь, так зовешь, в мольбе колен не отрывая. Настанет день, наступит час, и встрепенутся твои дети. Твоей молитвою за нас прибудет мир на всей планете. Перста твои, склоняясь, целую, в мольбе колени преклоня. Боготворю тебя земную с небесным ликом у огня. В глаза твои взглянуть не смею, чтоб взор твой ласковый поймать. От чистоты твоей немею, от чистоты твоей немею, и в полный рост не в силах встать. О, сколько радости и муки томится в сердце у тебя, как крылья вздрагивали руки покровом спасшие меня. Не испытать и не измерить любовь безмерную твою. Понять нельзя, но можно верить. Понять нельзя, но можно верить. Чтобы не сорваться на краю, от сердца глаз не отрывая, ты все поймешь и все простишь. И от тебя, моя родная, ни боль, ни страх не утаишь. Перста твои, склонясь, целую, в мольбе колени преклоня. Боготворю тебя земную, тебя небесную земную, любовью спасшую меня. Это тоже не могу не спеть, извините. Средь несбытых надежд и веселья хмельного я пирую один, мне печаль не нужна. Я пирую один, что же в этом такого? Не разгладить морщин за Россию до дна. Я пирую один, что же в этом такого? Не разгладить морщин за Россию до дна. Среди белых берез и душистой сирени слушал трели в рассвет соловья-колдуна. Босиком по росе, как когда-то Есенин, руки птицы в разлет за Россию до дна. Босиком по росе, как когда-то Есенин, руки птицы в разлет за Россию до дна. Золотые хлеба, словно ладанка в сердце, и над тихой рекой серебрится луна. От тебя никуда, никуда мне не деться. Я тобой лишь живу за Россию до дна. От тебя никуда, никуда мне не деться. Я тобой лишь живу за Россию до дна.
Сердце тихо болит, и влажнеют ресницы. Сквозь рассветный туман деревушка видна. За тебя никогда не устану молиться. Ты в крови у меня, за Россию до дна. За тебя никогда не устану молиться. Ты в крови у меня, за Россию до дна. Я буду счастлив только тем, что можно плакать и смеяться. Ведь ни одной из всех проблем неразрешенной не остаться. Я буду счастлив только тем, что мы живем на этом свете, ведь ночь приходит к нам за тем, чтобы растаять на рассвете. Аллилуйя творцам и земным храбрецам. Аллилуйя горячим и чистым сердцам. Аллилуйя всем тем, кто ушел к небесам. Веру, радость и счастье даруя. Аллилуйя любви, аллилуйя друзьям, аллилуйя в веках, аллилуйя. Аллилуйя всем тем, кто свой страх превозмог, кто что смог, потерял, для себя не сберег. Аллилуйя всем тем, кто, пройдя через ад, не со злом, а с любовью вернулся назад. Аллилуйя любви, аллилуйя друзьям, аллилуйя в веках, аллилуйя. Кто не скрылся, не спрятался и не сбежал, кто улыбку свою не сменил на скал, кто страдал и любил, не играя, живя. Аллилуйя всем вам, аллилуйя, аллилуйя любви, аллилуйя друзьям, аллилуйя в веках, аллилуйя, аллилуйя любви, аллилуйя друзьям, аллилуйя в веках, аллилуйя. Веру, радость и счастье даруя. Аллилуйя любви, аллилуйя друзьям, аллилуйя в веках, аллилуйя. Аллилуйя всем тем, кто свой страх превозмог,
кто что смог, потерял, для себя не сберег. Аллилуйя всем тем, кто, пройдя через ад, не со злом, а с любовью вернулся назад. Аллилуйя любви, аллилуйя друзьям, аллилуйя в веках, аллилуйя. Кто не скрылся, не спрятался и не сбежал, кто улыбку свою не сменил,